Всем героям большой-большой привет! С вами на связи Импреза, и сегодня у нас с вами в обзоре будет Змеиный Император. Огромное спасибо всем тем, кто помог его открыть. Ребят, я вам очень сильно в этом плане благодарен. Ваша помощь, она неоценима. Еще раз огромнейшее вам спасибо. Благодаря вам этот обзор вышел. Так. Ну, давайте по традиции поделюсь с вами вообще в целом первым впечатлением про этого героя. Особо сильно рассказывать много, наверное, даже в какой-то степени нет смысла, потому что по большому счету это у нас типичный такой, скажем так, представитель, донор глобальных усилений, которые позволяют нам усилить наш профиль в целом. И что здесь вообще стоит отметить в первую очередь? Есть пара моментов. То есть мы с вами учитываем такие факторы, как что этот герой у нас относится к вот этой особенной звездной фракции. Вот, и тем самым мы с вами, получается, усиливаем, ну, как минимум кролика, да. То есть если мы с вами идем на босса, то на боссе у нас урон будет по отравленным врагам работать из-за глобальных усилений, которые мы с вами можем получить. И, соответственно, мы с вами на этом самом боссе будем больше наваливать урона. То есть нам это в плюс. Но не только кролик там в первую очередь какие-то плюшки получает, а также и весь профиль в целом. Потому что глобальные усиления здесь, они достаточно сильные. Вот. И также стоит отметить тот момент, что если вы находитесь на начальном этапе игры, то есть вы только-только начинаете играть, и вот у вас получилось этого Змеиного Императора достать, то вам будет, в принципе, в целом достаточно комфортно играть на нем, потому что он неплохой, у него приятный геймплей, то есть у него есть там какие-то свои плюшки, своя особенная такая, скажем так, направленность. Он у нас играет именно от урона по отравленным врагам. И не стоит упускать это из виду, не стоит это вообще выбрасывать из нашего внимания. Итак, здесь у нас в целом все стандартно. Защита, скорость передвижения — это ладно, но стоит учитывать тот момент, что урон по отравленным у нас чуть-чуть выше. То есть мы с вами ориентируемся именно на этот показатель. Дальше по глобальным усилением мы с вами прибавляем 12,5% к урону, добавляем урон по отравленным врагам. Вот этот множитель, он очень сильный, поэтому его нужно обязательно открывать, если есть такая возможность. Его, это я имею в виду героя, то есть мы его с вами открыли, соответственно, стараемся довести его до 3 звезд, если есть такая возможность. Я вот в башне осколки купил, чтобы можно было как можно скорее уже сделать этот обзор. Плюс у меня там 50 осколков на него было, поэтому вот сейчас этот обзор у нас с вами мы и можем посмотреть, скажем так, да. Вот, на 90 уровне какая-то вообще безумная глобалка, вот, и поэтому я вам про кролика, про зайку, про этого я вам и говорил. То есть все герои, которые разделяют фракцию, у нас будет повышенный, причем неплохо так повышенный. 125 тысячных — это, ну, как бы немало на самом-то деле. Вот, поэтому этот урон нам очень нужен. Кролик нам скажет спасибо, босс будет еще сильнее плакать. То есть и не только кролик, там и Дед Мороз, например, если за него мы играем, то и ему тоже будет полегче фармить. Вот сейчас я нахожусь на 221, почему-то давно не пробовал в эту страну конфет зайти. Раньше, когда заходил, ну, не получалось у меня там прям вот полностью на автобое. То есть вот для меня как бы полный автобой — это вот я прям авто нажал и все, и никакого там вмешательства нет, просто вот он там сам по себе бегает и все. На 275 у меня так не получается, играя за Деда Мороза, потому что, ну, не хватает прокачки, не хватает еще вот этих вот глобальных усилений. Но вот надо будет, кстати, попробовать, потому что это было достаточно давно. Надо уже переключаться туда, переходить, потому что сейчас у меня уклон идет именно на получение сфер. Вот. И на 120 уровне у нас идет прибавка также в 12,5% к урону.
И если мы с вами 140 уровень откроем, то у нас этот множитель еще раз добавляется, и будет у нас уже 0,2 нам добавится по отравленным врагам. Урон еще сильнее вырастет. Но, опять же, есть ли в этом смысл или нет, не могу сказать, потому что есть определенные режимы, определенные герои, которых мы с вами знаем. Поэтому, в принципе, по большому счету, нам это не критично, нам это не горит, но в любом случае до 160 уровня его надо прокачивать, надо его открывать и, соответственно, заниматься этим вопросом. Итак, что здесь? Здесь, в принципе, по глобальным усилениям все понятно, для чего он нужен и где он работает. Я думаю, вы это все прекрасно понимаете. То есть дротики, да, мы с вами их используем практически, ну вот во многих режимах. То есть и босс там, и в арене можно. То есть это такое достаточно универсальное оружие, которое позволяет нам увеличить урон. То есть мы с вами вешаем вот этот эффект яда, работает урон по отравленным, и с помощью Змеиного Императора мы с вами этот урон повышаем. Все просто. Вот. И, соответственно, исходя из этого всего, можно сделать один такой простой вывод, что, ну, в принципе, достаточно его просто открыть, достаточно просто его прокачать, и все. И больше, в принципе, с ним делать ничего не надо, потому что он у нас толком-то нигде и не фигурирует. Но игроки разные, разные предпочтения, разные там стиль игры. Может быть, кому-то нравится, может быть, кому-то не нравится там играть за того или иного персонажа. И я могу сказать, что Змеиный Император, он в этом плане достаточно неплохой. То есть у него там, в принципе, все достаточно такое насыщенное. Там и эти штучки летают, и те штучки летают. То есть и поиграть за него приятно. Ну, если есть желание, то можно прокачать. В этом страшного ничего нет. Давайте по традиции пробежимся по скиллам. Здесь у нас Змеиное Касание. Каждые 10 секунд выстреливает ядом в случайного врага. Действие яда длится 4 секунды и наносит 720% урона. Когда эффект заканчивается, либо цель умирает, яд распространяется на ближайших врагов. И, соответственно, если мы этот показатель будем прокачивать, этот скилл, то с 720% он у нас вырастет до 11 тысяч. Ну, не хочу я почему-то этого делать. По ряду простых причин, потому что я понимаю, что за этого героя я играть не буду. То, что мне нужно было от него взять, я почти взял, потому что там кузница осталась, там в кузнице у него еще идет урон, прибавка, глобальное усиление по яду. И вот кузницу я доделаю, и все, мне больше, в принципе, от него толком-то ничего и не надо. Дальше. Изумрудные слезы. При убийстве отравленных врагов может выпасть капля яда, сбор которой увеличивает наносимый урон ядом всего лишь на 20% в течение 5 секунд. И если этот показатель мы с вами будем поднимать, то с 20 до 100% он у нас с вами подрастет. Ну, не могу сказать, что в этого героя нужно вкладывать книги. Я этого делать, скорее всего, не буду, не хочу, жалко книги тратить на это все, и не вижу особо в этом никакого смысла, потому что есть куча других героев, которые нуждаются в том, чтобы книжки в них влить. Ну и вот Змеиный Император — это не тот самый герой, который входит в этот список. Господство яда. Ульта. Убийство оружием заполняет шкалу, выпускает вокруг себя смертельное облако. Отравленные враги получают урон в размере 1190% плюс оставшийся урон от эффекта яда. При попадании снимает с врагов эффект яда. То есть вот тут немножко как-то вот так вот непонятно, немножко как-то двояко все это написано. Давайте еще раз. Отравленные враги получают урон в размере такого-то плюс оставшийся урон от эффекта яда. При попадании снимает с врагов эффект яда. Вот очередное противоречие. Вот я про мать Рос рассказывал, что у нее там как бы вот казалось бы тут яд, тут яд, тут яд, а тут оп, кровоток в кузнице у нее уклон идет. И вот здесь при попадании снимает с врагов эффект яда. Ну, как будто бы нам тут решили как бы немножко подсолить разработчики. То есть яд, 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 а тут оп,
и снимает этот яд. И что делать? Да ничего не делать, смириться просто и играть. В принципе, страшного в этом ничего особо-то и нет, потому что в очередной раз повторюсь, что этот герой, он у нас толком-то нигде и не фигурирует. Ну, понятное дело, если вы там на начальном этапе игры находитесь, вы, естественно, может быть, и будете за него играть. Да и, скорее всего, вы будете играть за него, потому что это что-то новое, что-то необычное, что-то такое альтернативное. Поэтому и, может быть, из-за этого многим игрокам он полюбился. Там кто-то в чате говорил, что он и в ПВП себя прекрасно показывает. Ну, ребят, ну, это возможно, да, я не спорю. В принципе, такое может быть. И в который раз повторюсь, что, в принципе, там, по большому счету, если мы с вами не стремимся занять какие-то лидирующие позиции в топе, то нам, по большому счету-то и без разницы, за кого играть. Главное, там, не нарываться на вот этих сильных противников, которые там изобретатели, оракулы, Эгон Шпенглер, там, вождь тот же самый, некромант, там, вот, то, в принципе, можно и спокойно пройти, закрыть все вот эти вот лиги за, ну, чуть ли не за любого, да, то есть там можно выбрать из своей коллекции достаточно сильного игрока и достаточно сильного героя, извиняюсь, и там пройти вот эти все лиги и все. Там от того, что вы выше будете уходить, вам от этого ни горячо, ни холодно, ровным счетом. Поэтому, в принципе, может быть, оно и имеет место быть, что император там себя как-то очень неплохо проявляет. Вот, но все вот это длинное я сказал к чему? Это все я сказал к тому, что, в принципе, в этом плане император, он не уникален. Есть много всяких разных альтернатив, и, в принципе, PvP можно закрыть любым. Это, если не получается это сделать, то это всего лишь вопрос времени. Дальше. На боссе его попробовал, но там каких-то определенных высоких результатов я от него не ожидал, поэтому там, в принципе, вот он где-то на середине находится, чуть ниже среднего он у меня набил, но опять же, кузница не прокачана, здесь у него тоже, видите, идет усиление, можно включить вот этот урон по отравленным врагам. Вот, и, соответственно, ну, там, от босса я ничего толком и не ожидал. Главы пройти вы, понятное дело, пройдете. Кошмар вы пройдете, если у вас будет колоссальное просто количество урона, потому что, ну, у него, по-моему, вот только здесь, да, отравленные враги замедляются на 50%. Но стоит ли оно того, чтобы, ну, я даже не знаю, как это объяснить. Мне кажется, это невыгодно, просто вот максимально невыгодно вкладывать в него суперы именно вот после получения глобального вот этого усиления в кузнице, потому что это у нас герой идет из вот этой звездной особенной фракции, жетоны на него достать нереально, и ждать только очередное событие, которое на него выпадет, ну, да, ребят, овчинка выделки не стоит, как говорится. Поэтому прокачали его до 3-го уровня, там 1000-1500 потратили суперов. Все, больше не надо. Тут все, конечно, классно, красиво, интересно. Вот этот нефритовый клык, там клыкастый выстрел тоже интересный достаточно, но не более. Нам это все равно, в принципе, по большому счету, может быть, и не нужно будет. Ну и здесь, что мы с вами будем выбирать? Ну, однозначно мы с вами выберем левую сторону, потому что мы лучше выберем повышенный урон, чем у нас на 10% что-то будет там быстрее бегать, стрелять. Нам это не нужно, нам нужна левая сторона. Проникающий урон или область эффектов, ну, я бы, наверное, вот это протыкание поставил, потому что редкое усиление. Больше будем цеплять врагов, больше будем отравлять. Соответственно, будет больше урон. Поэтому здесь я отдаю предпочтение именно левой стороне. Ну и здесь у нас очередное глобальное усиление. Мы его открываем, мы себя усиливаем, становимся сильнее. Все красиво, все как надо. Нефритовый клык. Наносит урон по области перед героем. Удары по отравленным врагам создают вокруг цели небольшую область, наносящую урон. Ну, вроде бы как-то это все и интересно, и хочется это все посмотреть, но опять же, ну зачем, для кого, для чего, для какого режима, да не для какого. Ну, есть возможность, ну сделайте, ради бога, там, потешьте себя этим, попробуйте, поиграйте, но рано или поздно, когда
в долгую вы будете играть, вы поймете, что император у вас, он где-то там вот далеко на полке будет сидеть, но он будет работать тем самым, что он вот эти глобальные усиления вам дает, и вы эту разницу будете чувствовать, особенно в тот момент, когда вы эти глобальные усиления получите. Вот сейчас открыли новые главы кошмара. Коридорный уровень. У некоторых игроков бывают сложности, у кого-то не получается, кто-то психует. А, боже мой, очередной кошмар, очередной коридор, и, соответственно, не получается пройти. Раньше я уровни проходил там как-то сбалансированно, играя полуурон, полузащиты, и вот там как-то вот за счет вот этого всего я выезжал. Сейчас нет, сейчас уже немножко по-другому. Там стоял просто на месте, вешал вот эти статусы, поджигал, замедлял, оглушал. И вот был у меня момент, когда я не взял дротики, или взял, они мне там, по-моему, в самом конце выпали, и я вот в этот момент почувствовал, как мне было тяжело. Потому что я стоял чернокнижником, я пытался этих мобов снести, у меня получалось, но мне приходилось принимать участие. То есть мне приходилось там бегать влево-вправо, бегать там, уворачиваться от них. И не совсем это было для меня, скажем так, удобно. Сложного ничего нет, но когда ты там, допустим, 3-4 уровня просто спокойно стоишь и сносишь их там ветром, грубо говоря, сдувает, и тебе это нравится, ты понимаешь, что дальше так и пойдет. И вот наступает уровень, когда я беру там ледяную палку, мистический посох, что там еще я брал? Клык я брал, чтобы урон по кровоточащим врагам тоже шел. И вот дротики мне вот, ну, не падают и не падают. Все уже книжки там, все уже на максимуме, все оружие тоже на максимуме. И вот одна вот эта ячейка пустующая остается. Я понимаю, что я хочу взять дротики, но они мне почему-то не падают. И я их беру, и вот это как вот, знаете, как вот глоток свежего воздуха. Становится намного легче. Поэтому обязательно прокачивайте вот это усиление. Вот эти все по горящим, по замороженным, по кровоточащим, все это нужно прокачивать. Не упускайте это из виду. И вот давайте вернемся к нашим бабушкам, дедушкам. Что здесь у нас? Здесь, в принципе, оно это и не нужно. Вот это вот усиление, оно от него толку, по большому счету-то и нет. Ну и здесь, если у нас идет сборка на защиту, если мы хотим добавить себе контроля, то мы ставим левую сторону. Но опять же, тем же самым мы с вами чуть-чуть усилим урон, потому что у нас с вами будут еще и работать статус-эффект замедленные враги. Если мы с вами хотим сместить фокус в сторону большего нанесения урона, то давайте тогда выберем, наверное, правую сторону. Здесь у нас заменяет атаку по области большим снарядом в виде клыка, который пронизывает врагов. Область увеличивается на 300%, урон увеличивается на 200%. Все логично, все понятно. Ну, если вдруг когда-нибудь наступит тот момент, когда у меня, у императора будет кузница 5 звезд, а я больше чем уверен, что, скорее всего, этот момент, он, ну, просто теоретически, он, ну, наверное, никогда не наступит. Максимум вот здесь у меня открыто будет, и замочек здесь уйдет. Вот. Если вдруг это будет, обязательно я сделаю обзор, потестирую левую и правую сторону, и обязательно мы с вами поймем эту разницу. Но опять же, есть ли в этом смысл? Так, что еще? Красивый наш с такой вот змеей, да? Давайте по традиции пробежимся по подземелью. Пробежимся здесь, посмотрим, что к чему, что да как, и посмотрим на его показатели урона вообще в целом. Так, здесь нам сейчас нужно в первую очередь что сделать? Нам нужно с вами зайти в настройки, видимость убрать, все сюда. Вот так. Ну и вот на первом впечатлении, вот когда я за него играл, ну вот сразу вот он бросилось в глаза, что императрица, вот эта вот императрица драконов, которая, скажем так, не в юбке, потому что очень похож, что вот он тоже на этой змее там скачет.
тоже он примерно так же бегает, и все это между собой вот как-то вот, ну, есть какая-то вот взаимосвязь. Так, давайте будем стараться в первую очередь прокачать именно основное оружие. И вот, кстати, здесь еще хочется такой вот интересный момент протестировать. Будет ли разница от того, что берем мы дротики или не берем? Вот сейчас у нас одна ячейка осталась, я не знаю, получится взять или нет. Давайте урон добавим, перезарядку добавим и... Ну давайте, ладно, урон возьмем. Потому что урон, много урона не бывает. И вот все вокруг летает, все вокруг как-то вот прям, ну, достаточно так интересно, насыщенно, много всего. И шарики вот эти зеленые, как вот рептилия, да, вот. Помните, да, есть такой персонаж в одной из популярных вселенных, рептилия. Вот чем-то, вот все тут на кого-то, где-то друг на друга все это похоже. Так, 5 уровень уже сделали, все, давайте будем смотреть, что у нас тут происходит. Зеленые штуки летают туда-сюда. Так, дротики. Ну, давайте возьмем, будем отравлять, будем больше яда, больше урона. Сейчас постараемся удвоение взять. Давайте попробуем прям дротики сейчас вот на них уклон сделаем. Вот так вот, дротики, 2 уровень. Ну, немножко некомфортно вот. Обычно вот играешь вот как-то вот спокойно. Там стоишь, а это вот, ну, едят. Пытаются дойти, но слабоват. Кузница не открыта и чувствуется, все это чувствуется. Так, давайте, ладно, бомбы возьмем, что-то дротики эти не падают. Все, вот сейчас вот, мне кажется, нас прям морально уничтожат. Не добежим мы с вами до конца. Не добежим. Не добежим, потому что заморозку не взяли. Сейчас нас прикончат. Так, сколько там осталось? 200, 350, да? Ну, попробуем. Попробуем. Вот тут у нас вот для подстраховки сейчас будет склянка банка валяться. Давайте еще дротики возьмем. Пусть они у нас еще больше урона будут наносить. Ну, все, нет, все, не проживем, не проживем. Так, здесь что взять? Давайте, ладно, еще возьмем. Так. Надо сейчас вот раз и заморозить всех. Ну все, нет, все, смысла нет. Ой-ой-ой-ой, некрасиво, конечно, получилось. Ну, слабый, ну что я могу сказать? Слабый аккаунт, слабый персонаж, не вкачанный абсолютно, поэтому тяжело он здесь идет. Давайте сейчас попробуем по-другому. Так, можно, да, посмотреть статистику 3,4. Ну, в принципе, на первом месте, но все равно, ну, не хватило ему вот этого вот урона нанести. Сейчас не знаю, сейчас еще возьмем, будет ли разница. Давайте сейчас все то же самое соберем, только вместо дротиков возьмем ледяную палку. Давайте все, выход сделаем, посмотрели, запомнили, кому надо, можете там назад вернуться, посмотреть. Все, факел нам вернули, нажимаем играть и смотрим, что у нас там будет, если мы с вами возьмем ледяной посох. Вот он первый раз, клык мы брали 2, это мы не брали, обновим. Старались в первую очередь прокачать основное оружие. Сейчас с ледяной палкой нам должно быть намного полегче. Сейчас вот он будет у нас к себе не подпускать, соответственно урон у нас будет еще выше. Урон добавим по замороженным врагам, и нам будет с вами легче. Перезарядку давайте возьмем. Рассвет имеет смысл брать, естественно, но сейчас просто ничего не видно будет, потому что режим видимости включен, точнее выключен, все время путаю. Так, императорская змея. Еще больше замороженных. Удвоение. Урон.
Вот прям интересно, получится или нет, и будет ли разница в уроне. И вот разницу в уроне нам с вами стоит посмотреть в какой момент. Наверное, когда будет убито примерно 900 врагов, чтобы уравнять шансы. Так, обновим. Мистический посох возьмем, пусть они у нас тут поджигаются чуть по чуть. Еще у нас там бомбы были, по-моему. Так. Ну, полегче. Все равно чувствуется с ледяной вот этой палочкой. Уже полегче. Что-то первый раз не взял, но надо было брать. Не подумал. Так. Здесь обновим. Давайте удвоение возьмем, чтобы всего у нас чуть-чуть побольше было, значит побольше урона будет. Так, обновим. 5-й уровень возьмем. Не совсем будет корректный, конечно, замер с ледяной палкой, без ледяной палки. Вот если прям максимально все это дело уравнять, то тогда, конечно, будет более правдиво все выглядеть, более точно. Ну вот, ну что есть, то есть. В принципе, по большому счету не тот герой, который должен переживать такие прям колоссальные заморочки, скажем так, да. Так, все, давайте статистику смотреть. Ну, меньше стало. Ну вот, получается что? Получается, дротики нам нужны, да? Даже несмотря на то, что у нас ледяной посох есть, и он нам дополнительный урон дает, мы с вами убили больше, но по факту урона у нас меньше. Поэтому давайте тогда все-таки, наверное, ориентироваться на то, что дротики нам с вами обязательно нужны. Поэтому будем стараться их брать. Сейчас уже давайте тогда до конца добежим. Тут уже по большому счету разницы никакой нет. Прибавим еще количество замороженных врагов. Нам тут поинтереснее немножко будет. Вот. И, соответственно, сейчас мы уже с вами закончим до конца все это дело сделаем. И посмотрим на результаты, что у нас там с вами получается. Так. Добавляем что? Ну, давайте мистический посох возьмем. Ну что, мы продержимся вот эти 16 секунд или нет? Или не продержимся? Ну, прям интересно. Да, я думаю, да, в принципе, они замораживаются. Еще бы, если длительность взять, то они там вообще с разморозки вообще вылезать не будут. Сейчас, если длительность возьмем, ну, тут, в принципе, что, уже 5 секунд. Ну, давайте критический урон прибавим немножко. Ну, выжил. Вот так вот ледяная палка у нас с вами решает. Все, 0 секунд осталось, посмотрели. Так. Ну и тут вот он прям в последний момент прям раз и вырвался. Очень сильно причем. Ну вот как. Ну, в общем, делайте выводы для себя. Играть вам с дротиками, не играть, но я думаю, что в любом случае стоит их брать. Несмотря на то, что он там сам по себе, в принципе, этот урон, само вот это вот отравление вешает, ну, даже не знаю. Надо все это дело замерять, надо все это дело проверять, смотреть. Может быть, ледяной посох у нас так сильно повлиял, что урон такой стал прям вот намного больше. Но вот если брать учет того именно на тот момент, когда вот 900 мопов было, то определенно с дротиками должно быть лучше в любом случае, потому что здесь все-таки был урон по замороженным врагам. Ну вот такой вот обзор получился. Больше, я думаю, что мне добавить здесь нечего. Делайте выводы, открывайте, прокачивайте. В любом случае урон по отравленным нужен везде. Без него никуда. Всем спасибо, кто посмотрел. Еще раз огромное спасибо всем, кто помог его открыть. Всем пока-пока.